Здравствуйте, уважаемые читатели и зрители Якутского Саха-информационного агентства. С начала этого года количество ДТП в городе Якутске увеличилось на 26%. Начался автомобильный сезон, и давайте узнаем, как работают наши стражи правопорядка на дорогах Якутска. Делаем. В 2021-2022 году на территории города Якутска, если вы все заметили, были установлены дополнительные секции на светофорах белолунного цвета, которые как раз информировали водителей о том, что на данном перекрестке осуществляется движение и транспорта, и пешеходов в одном цикле. В начале, в течение года первого внедрения данных дополнительных секций показало свою эффективность, но затем, по нашему мнению, что водители привыкли к этим секциям и просто в какой-то степени перестали на них обращать внимание и стали нарушать правила дорожного движения, не пропускать пешеходов. И у нас участились опять случаи наездов на пешеходов. Расскажи, пожалуйста, вот у нас какая-то система автоураган, насколько я понял. Сейчас она нам сообщила, что машина находится в розыске. Что это значит? Это означает то, что водитель ранее был привлечен по административной статье по 12.8 либо 12.26. То есть управлял транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. Ну, какая-то удобная система, она давно у вас стоит? Уже 4-й год стоят. Помогает? Да, в основном помогает. В основном лишенные водителя попадаются архивные транспортные средства. Архивные это что значит? С учета снятые машины. То есть купили машину, на учет не ставят, так ездят, и машину с учета прежний хозяин снимает, и номера в розыске находятся. Такие машины выявляем, устанавливаем, изымаем. Вот эти камеры автоматической фиксации на перекрестках, которые стоят, они, как правило, автоматически фиксируют нарушения и очень сильно дисциплинируют водителей. Из-за этого они на красный свет меньше проезжают, очередность проезда перекрестков соблюдают. Так, на таких перекрестках водители более осторожно проезжают, внимательно. Водители сами знают, где стоят камеры, да? Да, везде все знают и осторожничают. Вот, допустим, машина прямо едет, разговор по телефону может быть. Если разметка двойная, сплошная, нарушение правил проезда перекрестков может быть. Также двойная сплошная может быть. Это другие статьи. То есть мы их останавливаем сразу, да? Да, сразу выписываем. выписываем административное постановление. Водители бывают не согласны с нарушениями. Штраф вступает в законную силу в течение 10 суток. В это время водитель может оспорить, если он думает, что он прав. Как правило, инспектор просто так придираться не будет. Недавно у нас отремонтировали проспект Ленина, да? Угу. Как там изменилась обстановка, по сравнению с тем, как было? Сейчас как? Обстановка-то с новой дорогой-то лучше, конечно, стала. Но единственное правило парковки. Паркуются на проезжей части. Неправильно паркуются. В основном такие проблемы с парковкой на проспекте только. На центральном, когда с проспекта на Курашова поворачиваешь, там знак запрещенный поворот. Да. Много же кто туда поворачивает все равно. Не так уж и много. И целый день стоять, если так, то много, наверное, будет. Так-то мы-то не стоим. Днем активно подогревает солнышко,
тает снег, дорога становится скользкая, а в вечерний и ночной период обязательно подмерзает. Поэтому на дорогах у нас образуется гололед, поэтому водителей мы призываем соблюдать скоростной режим, выбирать правильную дистанцию для того, чтобы контролировать ситуацию на дорогах, ну и соблюдать правила дорожного движения и еще рано переодевать, скажем так, резину зимнюю на летнюю. Дорожно-транспортные происшествия могут происходить не только в черте города, но и на ледовых переправах. Водитель должен соблюдать правила дорожного движения, в особенности, да, когда он заезжает на ледовую переправу, ну и в принципе, когда управляет транспортным средством на дорогах общего пользования, он в первую очередь должен соблюдать правила дорожного движения в части касаемой именно скорости вождения, да, то есть водитель должен управлять транспортным средством, учитывая все дорожные, ну и метеорологические условия. Ну, как сами видите, у нас погода изменчивая, каждый день меняется, ну и весна, в принципе, наступила уже в свои права, ну и, соответственно, у нас погода будет каждый день меняться, то тепло, то холодно, ну и, соответственно, водитель также должен соблюдать все метеорологические условия, ну и, соответственно, сбрасывать скорость, чтобы было безопасно.